Добрый день. Снова мы в гостях у Иват провинции. С нами сегодня очаровательная домохозяйка из Санкт-Петербурга Катерина. И мы сегодня познакомим Катю с национальной украинской кухней, западноукраинской. То есть мы сегодня приготовим патерню с грибами и традиционное блюдо западной Украины – банаш. Для банаша нам понадобится, вот мы уже поставили на уголь котелочек, для банаша нам понадобится кукурузная крупа очень мелкого помола. Мы ее добавляем. Сразу начинаем варить. Шабанаш варится минут 15-20. И хорошо сразу размешиваем. И ждем, пока вода с крупой подкипит. Теперь, когда наша крупа подкипела, мы добавляем жирных сливок. И опять перемешиваем. И оставляем на медленном огне. Теперь мы в стороночку сдвигаем. Для следующего блюда нам понадобятся э, сковороды. Э, потому что пательня в переводе с украинского это сковорода. То есть мы ставим сковороды на огонь. Доливаем немножечко растительного масла. И выкладываем нашу подготовленную картофель. Картофель предварительно сварен при низкой температуре в масле обсушенный и замороженный. Потом мы его размораживаем. Он имеет в середине, он приобретет корочку, а в середине будет иметь переобразный вид. А вот такой картофель, который продается в упаковках, он не вредный, замороженный. Или лучше самим замораживать дома? Э, ну, мы ресторан, поэтому мы делаем сами. Ну, а в принципе, вредность этого картофеля я не могу слышать вредно. Полезные свойства при этом сохраняются? Ну, в афритюре, в принципе, ничего ну, полезного полезным не бывает, но в принципе просто при э, промышленных технологиях при обжарке используют пальмовые масла, потому что температура э, дымообразования этих масел гораздо выше, чем у растительного. То есть растительное 380 180 градусах перегорает, пальмовая э, до 230-240 градусов температуру. То есть слегка подсаливаем наш картофель. И ждем, пока он начнет немножко жарится. Для этого поменяем местами с банашем. Банаш немного еще помешаем. Солнце, если обратить внимание, становится густой. Где-то похож на манную на кашу. Ну, кукурузная крупа. Пока у нас все готовится, я расскажу о наших новинках. Это медовое пиво, которое снова появилось в продаже в наших магазинах и в нашем ресторане. Это пиво, сваренное с добавлением цветочного меда. И новинка – это второй цех тактеуловских колбас, цех сыровяла. То есть мы наконец-то на рынок вышли со своими сыровяленными колбасами, марка тактеуловские колбасы, то есть это классика. Госты 60-х, 70-х годов. Также, говорится, по-моему, если я не ошибаюсь, Тамбовская колбаса по ГОСТу 46 года сделана. То есть без консервантов, абсолютно все натуральные продукты, содержание мяса и шпика. То есть соль и специи, которые положены по ГОСТу. То есть, если вы обратите внимание, эти колбасы имеют круглую форму. Чем они отличаются от тех, которые квадратную форму? Эти колбасы, эти колбасы вялятся согласно ГОСТу 38 дней. Квадратные колбасы, это они идут через пресс для выжимки воды, сохранения формы и готовится 21 день. Это ускоряется процесс. Но ну, сегодня ДСТУ это позволяет. Ну, а ГОСТ с СССР, он не позволял есть, использование пресса. Так, наш банаш уже почти готов. Особенности приготовления банаша. Это кукурузная крупа, сваренная в сливках. Но самое важное, это шкварки, а еще самое важное, это брынза, овечья брынза. То есть овечья брынзу э, мы э, привозим к себе из э, Прикарпатии, из Буковели. То есть это натуральная э, прикарпатская брынза, то есть, имеющая свой запах, свой запах специфический, потому что это не коровий сыр, и также свой, свой неповторимый вкус. Судя по внешнему виду, наш банош уже готов. Нам осталось его переложить, посыпать брынзой и шкварками. Расскажите, вот меня как молодую маму здоровое питание интересует. Во многих продуктах я вижу глутамат натрия. Сейчас, ну, э, глутамат натрия известен в кулинарии порядка двух тысяч лет. Это одна из традиционных специй восточно-азиатской кухни. То есть, только использовался натуральный глютамат. То есть, это, я не помню, какое растение, то есть, роса, которая появляется на листьях этого растения, когда испаряется, оставляла белый порошок, который скоблили и который в юго-восточной, в азиатской кухне используют как основная соль, как основная добавка. То есть, в принципе, эксперименты проводят до сих пор, но так никто и не определился, это вредно или полезно. То есть, все добавки делятся на определенное количество видов. То есть, это условно вредные, вредные и безвредные добавки, то есть, пищевые. Глатонат натрия периодически относится к условно безвредным, периодически относится к безвредным. То есть, но он никогда не попадал в категорию вредных добавок. Теперь мы берем наш банаш, посыпаем овечьей брынзой. Она очень соленая, то есть поэтому мы слегка только подсолили крупу для того, чтобы подчеркнуть ее вкус. И посыпаем немножко шкварками. Наш банаш готов. Приятного аппетита. И Не треба для того, щоб спробувати банаш їхати на западную Україну. Приїжджайте к нам і спробуйте настоящий закарпатський банаш. Приятного аппетита! Щоб приготувати банош, нам потрібно кукурузна крупа 60 грамів, 75 грамів води, вершків 100 грам, шкварок 50 грамів та 50 грам бринзи. для пательни нам понадобится миска. Делаем. Картошка у нас обжарилась. И мы сейчас смешиваем обжаренную мако, обжаренный лук, обжаренные грибы. Заливаем эту смесь жирными 30% кулинарными сливками. Вымешиваем, подсаливаем соевым соусом. А в сливке сухое молоко наверняка входит, да? Насколько да, вредно да. оно вообще? Что а, самое, опять что? это в принципе все относится к категории условно-вредных. То есть это а, сливки промышленные. Но дело в том, что а, покупать на рынке натуральные сливки не всегда а, правильно по какой причине. Во-первых, ты не знаешь, от какой коровы эти сливки. Здоровая она или больная. Очень часто домашние сливки имеют ярко выраженный коровий запах, привкус. Часто прогоркают. То есть, поэтому мы для того, чтобы обезопасить наших гостей, мы используем сливки промышленного. Каждая медаль имеет две стороны. Вроде домашнее это хорошо, но домашнее это хорошо, когда вот у тебя коровка пасется, и ты из-под нее кушаешь, ее кормишь, а эту коровку. Это один разговор. Но когда ты покупаешь на рынке, ты не всегда знаешь, что ты покупаешь. И вот этой смесью заливаем в наши сковороды. Влили Смесь теперь посыпаем брынзой. И минуты на три оставляем, чтобы... Э, Смысл глютона, глютамата натрия э, состоит в том, что э, он по своей сути, мало того, что он э, просто используется как добавка, он имеет соленый вкус. Плюс он возбуждает наши вкусовые рецепторы. У чел человека всего различает четыре вкуса. Это горький, кислый, сладкий и соленый. Все остальное – это наши глаза и наше обоняние. То есть и для того, чтобы усилить вкус, он еще его называют усилитель вкуса. То есть он не делает продукт более вкуснее. Он просто возбуждает рецепты, наши вкусовые рецепторы, то есть которые более ярче ощущают вкусовые ощущения. Теперь немножко сбрызгиваем чесноком. И через 3 минуты наши пательные будут готовы. Так, наши подпельные готовы, То есть мы их, я их сдвигаю на край, для того, чтобы удобно было взять, и ставим на деревянные досточки, с которыми мы людям подаем. Чем интересны э, эти сковороды, если вы обратите внимание, я снял с огня, но за счет того, что чугун он, э, хорошо сохраняет тепло, продукт продолжает жариться, пока официант доносит, и еще у гостя на столе сковородка, как у нас говорят, шкварчит. Всем приятного аппетита, до новых встреч! Що вийшло вдало. пательня із грибами, нам потрібна. Картопля підготовлена 150 грамів, обсмажена цибуля 50 грамів, морква обсмажена також 50 грамів, ще 50 грамів грибів, 70 грам вершків, соєвий соус 10 грамів, овеча бринза 50 грамів, часника 6 грамів, а також рослинна олія 20 грамів.